Во сколько у вас был первый секс? Вот, русничок. Пробовали ли вы марихуану? Да. Делаем, ебать. Посигнали. Что ты хочешь, дядя? Сколько вы зарабатываете в год? Я Плюс и вам пошляют. Здорово, пацаны. Сегодня мы пришли на киностудию Довженко, где снимается программа «Рассмеши комика». И будем брать интервью у Зеленского. Спросим только то, что нам на туре интересно. Я Григорий. Я была. Я знаю. Здравствуйте, наши зрители. Сегодня у нас украинский шоумен, киноактер, сценарист, продюсер, художник, руководитель и бессменный лидер э, студии «Квартал 95» Владимир Зеленский. Здравствуйте, уважаемые зрители. Тот самый Григорий. Тот самый И кто бы мог подумать, конечно же, Григорий Яблуношка. Блогер. Блогер. интернет стар что это? Интернет, получается. Понял. И звезда, вместе да. интернет-старт. Интернет-старт. Дальше. Звезда видеохостинга YouTube. Да, это Правда? то же самое, просто я перефразировал, чтобы больше казалось. Все правильно. Блогер. Это уже было, кстати. Да? Ну, надо, надо еще. Человек на YouTube. Снова. Да, но это по-другому. И бессменный лидер бессменный лидер нашей студии. Это скопировалось. С лидер студии Квартал 95. Теперь Ничего, я да. задам вам парочку вопросов. Давайте Один вопрос. из самых главных вопросов вообще, чего мы решили затеять интервью. Да. Почему носите кольцо на среднем пальце? Вот. Вот это вот. Да. Вот его. Да. Получается, почему? Вы не воспринимаете все на свой Нет. Я просто мне темноте стал. А почему на среднем пальце? Все очень просто. Я Без шуток. Серьезно. Серьезно, да. Я носил его на вот этом пальце. Был полнее немножко. Когда я женился, немножко был плотнее, крепче. И вот как-то я бац, и оно спало. А это плохая примета, когда спадает. Вы носите подштанники? Ты посмотри сам. А зимой я имею в виду? А и зимой? Ну да, нет, ну в принципе. Вообще нет. никогда не ношу. Посты. Серьезно? Ну просто у меня их нет. Хотя я все детство носил, мама заставляла. Я нет. просто до сих пор ношу, не могу. Нет, вот, я видите, носил, сюда. стараюсь. Вот, вот это? Да. Вы заметили заметили, какой у нас глубокий с вами разговор. Да. По да. кольцо уже спросили? Важный да. ответ. Про кольцо, да? Подштанники есть? Есть подштанники. Текстовая у меня шутка? Нет. Нет у вас, да? Да нет. А текстовая вопрос, шутка да. любимая? Доктор говорит, пациент, заходите, говорит, пациенту, вот раздевайтесь. Говорит, как-то не, неудобно у меня там три ко. Ну, ничего страшного, одно ко придется удалить. Теперь смотрите, у нас с вами маленький батл будет. Кто лучше расскажет, а не то, ты победил. Обалденно. Получается. Вы первый? Нет. Да. Ну зачем? -то. У вас будет сразу такое ощущение. Ну смотрите, что вы в конце ну, ваше шоу, ваше правило. Сейчас да. мое интервью. Не факт, что сейчас это ваше шоу. Но Мы мо... с вами не знаем. Зритель на подходит, моем же говорит. канале выходит. Ну и что? Я на плюсах выступаю, все говорят, что это наш канал. Нет. Мне не надо для этого плюсы. Плюсы вам пошляют. Нет. Мне, вы плохо знаете плюсы, они никому не платят. Я это сейчас, это сейчас смешно уже для моей аудитории. Мне сказали 4-5 миллионов долларов. Кому? К студии в целом. Серьезно? Обалдеть. Я хочу устроиться на эту студию. Скажите адресок мне позвольте. Хорошо. Да, что они с анекдотом с начинают? С анекдотом вы начинаете. начинаете. Занимается любовью отец с сыном. О, это как раз там с вами происходит, да. Смотрите. И сын плачет, и отец говорит, видишь, как плохо, что мама умерла. Я на грустном ноте закончил. На грустную. А вот хотелось бы это все очень перекрутить, что-то веселое, да? В легкое. Мамы нет уже, по факту, как бы не особо развеселишь. А, ой, офигенный анекдот. Слушайте. Значит, осел, значит, а, да, осел и конь. Угу. Старые школьные друзья. Значит, они встретились, осел, конь, как ты, что, все. Осел немножко с поникшими ушками, конь говорит, да у меня все в жизни вообще. Состоялось, слушай, давай посидим, выпьем у меня дома, значит, они пришли к коню. Значит, он, осел смотрит, у него все там в стены, все в грамотах, значит, конь красавец там прыгал выше всех тут за лучшую, значит, он свою гриву получил медаль. Ну, вообще, вот, и знаменитым стал конем. Ну, осел немножко подвыпил, говорит, это ничего, ерунда, приходи ко мне, я тебя тоже удивлю. Ну, с утра просыпается осел, смотрит, у него-то дома разгром, ничего нет, вообще ничего зря прожил жизнь, так сказать, продышал ее. Вот вспоминает кое-что, сбегал в гараж, достает картину, огромную картину зебры и повесил у стола, за которым собираются бухать, не знаю, вместе с конем, повесил, значит, эту картину. Сели за стол, конь пришел, смотрит, ничего, конечно, нет. Говорит, да, жизнь, конечно, да, как ты его прожил, что ж, что ж, тебя... а, слушай, а что вот эта вот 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 эта вот картина у тебя? Зебра, это mm -hmm. что это говорит? Это ерунда, это я по малолетке в Ювентусе играл. И никто не скончался в анекдоте. Вся Вопрос такая. профессионального характера. Да. Пробовали ли вы марихуану? Да. А я ее ручками взял, так значит, марихуану попробовал, так на язычок все говорят: вот ты дурак, ты не так пробовал. Да, вот, ее курить вот, нужно. Я а этим я не занимался. У вашего оператора звонит телефон. Дим, Дима. Нет, это очень профессионально. Уличная сколько человека yeah. стоит эфир. Well, I'm not the one. It wasn't me. Yes, I understood. It wasn't me. Uh -huh. I understood. English lesson is for free if you compose rhyme with me. Then I charge a little bit to glorify the teacher's creed. We are so sorry. We, we don't have time. I'm, I'm sorry. We are crying I'm following. following. When, when? Какой ваш любимый алкоголь? Вино. Красненькое. Сухое. сухенькая, сухенькая, сухенькое. Самое сухенькое. Была ли какая-то у вас э, кличка, прозвище в детстве? Зеленый. Так называли? Да, зеленый. Можете так меня не называть. Так, так, так. Во сколько у вас был первый секс? Лет 15. Занизили, я тоже на год занижаю. 16 в любом случае. Ну как 15? Слушайте, ощущение, что вот сейчас, да, мы в этот момент где-то там в одном месте тусовались. Да как же, 15, серьезно? 15, мне кажется, да. А где? А вот это, а вот это где? Мне кажется, где-то под Днепропетровском, под. Сколько вы зарабатываете в год? Ну, последние годы. Возьмем прошлый. Я заработал. Мы ну, сейчас не про болезни. Я думаю, что я заработал много. Ну. Можем мы... округлить до. Да, до немало. Немало долларов, например. Немного гривен я бы. Так. Самая дорогая ваша покупка за наличные? Все-таки iPhone. Здесь я вам хотел дать. Я готовился. Да. Скоро Пасха, тем более. Отлично. Вот и хочу вам подарить этот рушник. Спасибо. Вот рушничок. Рушничок? Да. Спасибо, очень приятно. Да. А друзей? Нет, это от нас. Мы с Димой купили вместе. Дим, спасибо. Я смотрю, купили и. Даже не расплатились за него, да? Смотрю, это я осталось дача, дорогой рушник просто очень. Да. Приятно, спасибо, ребят, спасибо вам большое. Еще есть у нас вариант спросить то, что задали именно наши друзья в интернете. А вот это хотели почему? вас спросить. Друзья? Лично. Друзья? Да. Давайте. Сколько у него было девушек? Егор Кардаш, ну некрасиво, ну ладно. Егор, я бы сказал, я просто не знаю. С тех пор, когда я познакомился со своей будущей женой, все. Ну все собираетесь стать президентом вы говорили что если соберетесь то скажете нам да, правильно поэтому да. наверное нечего комментировать или а, есть пока не могу сказать пока не могу я можете. вот как только соберусь да а что пойдете голосовать да? так, в зависимости от того что пообещаете ничего не пойду ну, вот и все. Привык... Вот. Мы привыкли к обещаниям ну, ну, что вот сделали? в этом все вы... вот. чем вам нравится э, наш паблик четкий пацан Сейчас обыграем. Как как бы, бы, даже если вы не да, знаете, скажите, что знаете. якобы знаете. Это что-то необычное такое. Э, что да, там? необычный контент. вот. Не, да, очень такое интересное. Что, да. э, э, вот этим нравится. Спасибо, да, что смотрите и наблюдаете ну, за вы творчеством. Видите, вы видите, чувствуете. Да. Но... Какой размер обуви носите? Я не знаю, зачем нужно это Ивану пристаю? но нужно. Может быть, Ваня хочет со мной доносить туфли. 41. Красавцы, ребята. А тут подписчикам нашим. Что вот это красавцы? До свидания. Счастливо. А как вы поняли, что он на русском разговаривает? Ну, на этом все. Ну все, Вань. Спасибо вам большое. Как мог. Ну что, пацаны, короче, такие получился видос. Э -э ну, Зеленский нормальный чувак, по вин, короче, дав автоаров моему отчиму, мой очень в а в Крыму живет. Ну, реально, это он просил сколько времени, чтобы мы дали, что шо, он хочет, чтобы вин... Смотри, да ты, вин... Знаешь, что, блядь, делает, ебать? Охуевший, блядь, алло, дядя, блядь. Что он, ну, блядь, по сигналу ему? я Снимай, слышишь? Пиздец, блядь. Блядь, охуеваешь. А um. Что ты хочешь, дядя? Здорово. Здорово. Это Блядь. Ну, блядь, а что, не видно со стороны? Не, ну я вижу машину, но, блядь, я не знал, что это... А что ты, что ты, блядь, пинаешься? Бля, ну извини, что бы ну, я реально, я думал, что... Ну, смотрю канал, я за вас подписан. Прикольно. Слышишь, так а что, она едет? Что она из того сказала? Ну, едет? Не, надо, конечно, еще подшаманить, но вообще едет, конечно, едет. Так, давай мы же сравним. Ну, ну давай на бал, давай на 500 рублей. Ну, на 500 гривен. На 500 гривен? На бабки поедем? Да? Давай, хорошо. Давай да. на 500, да? Кто первый, да, разъезд да, развязка А у тебя наличка есть? Ты не себе никуда. Да, да. А я верю, верю. Ну давно. На пятисотку поедем. Гривен? Да. Сейчас едем на этот ворот, за ним, понял? Разворачиваемся и по той стороне туда, в сторону Киева херачим. Три, поехали. да тебе. Я держусь, Олег. Вот говно. Давай, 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 160 давай, давай, скользкая. Смотри, давай, с... с... давай, давай, Еще, еще раз давай, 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 Что, как скажешь, Олег, как скажешь. Я да. лично на очке сижу, я бля, сейчас обосрусь. Если она где-то поскользит, что это нормально все, вот это с окном? Да. Бля, Олег, да все, уже выиграли, давай, может, не будем? Блядь, это нормально, и ему... мы... Предсмертный репортаж. Если мы помрем сейчас... Смотри, опять его делаем. Держи руль, блядь, Олег. Ну что, как? Я... <с <с ты снимаешь? Снимает он, да. Мы запечатлели. ]Uh Chris... э -э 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 да, я пожму твою божественную <с stopped breathing> руку, блядь. Это justify. Потом, Но я вас сделал один раз. Один раз, ну. Один раз я вас сделал. Но мы уже притормаживали. Ты же сумасшедший чувак, блядь. Я тебе говорю. Ну шо? Деньги. О, партером, чувак. Смотри. Короче, я тебе предлагаю тогда так. Я знаю, что твоя Беха может посильнее ехать. Потому что, ну как ни крути у меня джип а у тебя легенда 90-х. Смотри, вот визитка моя. Короче, заедь ко мне на СТО. Проверим движок. Мне кажется, что там или свечи у тебя чуть-чуть засрались, или, наверное, форсуночки под чуть-чуть. Все, спасибо, мужик. Да, давай. Давай. взаимно, давай. пока да. А пищик дерзкие стали. Надо наказывать, наказывать. На напротек Виталий Пыщенко. Намутили на халявченко. Хорош, Ну вот такие получился сегодня день. Якийсь влог получился сегодня. И Зеленского спрашивали, на тачке наказывали. Так что, что тебе подобается такие формат, ставь лайк, я пойму, что может треба снять еще один влог какого-то нашего четкого життя. Подписывайся на канал, если тебе тоже нравится весенний дождь. Ничего не видно, туман, блядь, куда едем, все знают. Пока!